Всем доброго времени. Давайте мы сделаем сейчас такой расклад, кто у вас на пороге. Кто на пороге, с чем идет в ближайшее будущее. Мы посмотрим. Этот расклад, который вы будете сейчас смотреть, будет являться общим. Поэтому за более личной консультацией вы можете обратиться ко мне на WhatsApp. Информацию, которую вы будете здесь слышать, будет являться не для всех. Кто-то попадет в поток, кто-то нет. Давайте загадаем срок, что на пороге, что в дороге, кто идет. В течение 2 недель. Давайте мы сделаем в течение 2 недель, кто придет, что будет. Так, ближайшее будущее, кто на пороге, кто в дороге, кто идет. Опа, у нас уже точно кто-то идет. И я не буду игнорировать вот эти 2 карты, точнее 4. Буду их раскрывать. Смотрите, тут у нас будет письмо. Кто-то получит документацию, письмо, приглашение куда-то. Точно, приглашение вы получите. У нас, знаете, идет информация еще такая, что не зря выходит десяточка, тут цифра. Может быть, что этот человек вам напишет прям поздно вечером, в часов 10-11. Ну, для кого-то это может не поздно. Здесь будет прям приглашение, письмо. Может, вы встретитесь, да, вас человек позовет, тот человек, с которым вы давно не виделись. Но вы знаете, у этого письма будет звонок, письмо, но тут больше сообщения. У нас сейчас везде переписываются в WhatsApp, правильно, все люди. Мне кажется, даже только в WhatsApp и общаются. Но вот это письмо будет с каким-то подтекстом таким, знаете, завуалированным. Да, правильно, завуалированным подтекстом. Во-первых, вот это письмо вы получите поздно вечером, поздно ночью. Мне идет почему-то от женщины. Тут может как женщина вас проверять. Вы знаете, эта женщина, она завидует вам, она много думает о вас, она много размышляет о вас. Тут может, да, она появится, объявится, выйдет на связь. Здесь еще может быть то, что вы устроились на работу, работаете, но зарплату вы не получите ту, которую вам обещали или прописали где-то в договоре. Ждите обман на работе с зарплатой. Вот по договорам тоже, смотрите, есть скрытые подтексты. Изучайте договора, потому что здесь может быть обман. Купля-продажи может быть обман. Если вы сдаете квартиру или же вы снимаете, тоже читайте договора. Может быть такое, что вот вы будете уходить, да, с квартиры, а вам залог не будут отдавать, не захотят его вернуть. Может быть, допустим, если вы сдаете квартиру, да, а вам не заплатят, уйдут. У нас тут обман идет. Такой, знаете, обман в ближайшее время практически во всем тут будет. Дальше я хочу сказать, что у кого-то может быть повышение на пороге, новая работа, или вы берете подработку. Вы вынуждены брать подработку, потому что уже не хватает, уже прям тупо не хватает, вы работаете, вы пытаетесь, оно вот просто тупо не хватает. Вот, не понимаете, в чем проблема, работаете, не хватает. Обратите внимание на финансовый канал, может быть закрытый, может вам действительно порчу сделали, долбанули по финансовому каналу, потому что здесь прям деньги не идут. У кого-то в ближайшее время будет прям подклад. Подклад будет прям под дерево, хотела сказать. Кстати, может у кого и под дерево. Если кто живет в частном доме, может вам там в огород или под ваши деревья, которые находятся на вашем участке, могут что-то подкинуть. Ну, прямо как роза. Может, с кладбища, да, там цветы возьмут уже неживые, мертвые, и подкинут вам. Тут как подклад. Энергетические удары могут быть. Да, то есть нападать на вас магией точно будут. Далее, смотрите, здесь еще может быть то, что скрытые диагнозы, которые у вас могут найти в ближайшее время. Вот вы чувствовали себя плохо, вам было тяжело, вы ходили по врачам, проходили консультацию, но вы ничего не находили вам врачи, ставили диагноз, допустим, неуточненный какой-то, да, но он вскрылся. Тут какой-то диагноз вам точно поставят.
Вот бабы, которые сюда заходят и пишут: "Ничего хорошего я не услышала, одно хуёвое предсказание". Да, ты пришла к черной ведьме сюда. Я не буду за твои донаты несчастные, забери их с собой. Вы все предатели, вы за донаты родину продадите. А я не буду за ваши донаты, ну, как бы продаваться. Если я вижу, что плохо, вот, значит плохо и нехорошо. Если ты хочешь сказки слушать, да, вот как ты по 10 лет сидишь и слушаешь сказки, слушай сказки, плати донаты пиздоболки на канале, вот ты заходишь там к пиздоболке одной, проходишь по псевдоведьмам и слушаешь, как ты нужна мужчине, а он уже 6-го ребенка сделал новой бабе, а ты, блядь, все слушаешь, как ты ему, блядь, нужна. Вы не умеете принимать правду, вы, не все, конечно, вы не можете принимать правду. Вы хотите, чтобы предсказание было как сказка. Вот какая-то, да, у нас там, не знаю, какая сказка. Какая у нас там хорошая сказка хорошо заканчивалась. Вот, вот вы вот так вот хотите. Но сказки тоже бывают плохие. Вот у вас хорошие сказки вам в уши льют за ваши донаты, а вы сидите годами, блядь, в кредитах. Вы понабирали, блядь, кредиты и нищими стали, потому что вы донаты платите. Опять же, я в чужой карман не лезу, мне по барабану. Кто кому как отмерил. Но не можешь принимать правду вот на моем канале, ну не принимай ее. Иди помолись, отмолись. Давайте дальше. Смотрите, тут у нас поездка будет. 2 человека вижу. Двое влюбленных людей о чем-то разговаривают, о чем-то общаются. Люди, которые давно не виделись. Вы можете встретиться как с родственником, так можете встретиться и с мужчиной, допустим, родственная душа, но тот, которого вы уже давно знаете. Тот, который вы уже давно... Тот мужчина, которого вы давно знаете. Вот с таким мужчиной вы встретитесь и будете разговаривать, будете общаться, вспомните что-то, то, что вас связывало, потому что мужчина сам объявится, сам мужчина к вам придет, будет с вами общаться, будет разговаривать, будет что-то рассказывать, вы будете проводить время. Это мужчина из прошлого. У кого-то может отыграться, что это придет родственник, но тут люди, они прям разговаривают. Тут два варианта. Либо вы поедете, либо к вам приедет этот мужчина, и вы будете общаться. Это что-то семейное, может, это муж у кого-то предложит заново сойтись, или просто придет, допустим, забрать вещи, или вы придете забрать вещи, да, а, ну, он скажет там, давай поговорим. Ну, тут что-то такое семейное. Если вы поругались, может, с родственниками, да, то, может, помиритесь. Или же с подругой, может, помиритесь. Да, видите, прояснение отношений у нас солнце, у нас просвет какой-то. Ну, тут больше, конечно, скорее всего, с мужчиной вы встретитесь. Если меня мужчины смотрят, то может быть такое, что женщина придет из прошлого, скажет там, давай поговорим, пообщаемся. Вот. Да, тут как времяпровождение хорошее. У кого-то могут быть действительно дети. Если вы хотели забеременеть, да, может, кто собирался на ЭКО, может, кто собирался, да, пожалуйста. Тут может быть зачатие у кого-то. Если у кого-то дети болели, выздоровят дети. То есть, да, поправятся. Тут единственное, что может быть проблема с садиком детским. Может быть проблема с детским садиком. Ну, тут как, не знаю, трудоустройство в садик не получится. Хорошо. Что у вас еще на пороге? Да. Предложение у нас на пороге. От кого оно будет? Угу. Получаете от человека предложение. Конец и начало. Скорее всего, уходите с работы и идете в новое. Тут может быть повышение, то есть вы получаете предложение о работе. Смотрите, может быть даже так, что вы уедете в другой город работать. Если вы сейчас уже работаете в другом городе, можете вернуться в свой город, обратно, в свой родной, где вы родились. Может быть такое. Смотрите, единственное, что здесь вот
недопонимания, колебания какие-то у вас работы, вы, скорее всего, себя не нашли. Потому что вы мечетесь то от одной работы в другую работу, от одной работы в другую работу. Когда ко мне приходят на расклад на личный, я вот много вижу, да, что предназначение этих людей — работать сами на себя. Но люди почему-то думают, что это не так, они недооценивают себя. Но многие люди, которые сейчас пришли ко мне и смотрят данный расклад, вот, они могут работать сами на себя. Возможно, эти люди и работали сами на себя, но дело не пошло, доход упал. Вот, кстати, здесь могли на вас сделать и порчу, деструктив, закрыть реально ваше дело могли. И тут вот не зря книга выпала у нас в бумажке. Может, кто-то работал в юридической компании, у кого-то была своя юридическая компания. Может, вы продавали действительно книги, у вас был какой-то книжный магазин. Тут, кстати, меня много гипнологов смотрят, вот просто много гипнологов, потому что действительно, как вот вводили людей в транс. Шаманов меня много смотрят, тоже здесь может быть. Ладно, что еще? На пороге. Мужчина на пороге у нас. А что он хочет? Как-то резко объявится. Что ты хочешь? Расскажи. Да, вот письмо у нас от мужчины. Тот мужчина, который вас заинтересован. Вот, тот мужчина, который испытывает к вам интерес, но мужчина не свободный, занимает особую должность в каких-то структурах. Ну, может, просто у него есть своя фирма, свой магазин. Долго мужчина молчал, и он объявится к вам. Какая-то трансформация будет у вас с этим мужчиной. Несвободный мужчина, возможно, признается вам в чувствах. И почему-то мне идет, что этот мужчина не свободный. У него есть жена и еще любовница, но это не вы. Я вот четко вижу. Далее смерть. Вот действительно физическая смерть по роду из вашей семьи. Так, чья смерть? Да, прям вот завершение жизни. И тут какая-то тяжелая информация о смерти. О смерти женщины. Да, будет. Много таких женских карт. По женской линии тут может быть смерть. Действительно. Уход из жизни, переход из яви в навь. Это не обязательно, что прям близкий умрет. Ну, может, какая-то там прапра, да. Я это вижу. Давайте дальше еще. Смотрите, тут у нас какие-то конфетные букеты у вас. Будет романтика, будет знакомство с мужчинами. Если мужчины смотрят, то с женщинами. Ну, не увенчается ничем. Потому что у вас попадаются какие-то альфонсы. Мужики альфонсы у вас попадаются. И женщины какие-то меркантильные у мужчин попадаются. Вот. Ничем у вас не закончатся эти отношения абсолютно. Тут как тяжелая ноша, как будто вы еще ношу несете. Или кто-то, может, хочет исполнить долг семейный. Ладно, что у нас еще там будет? Кстати, мне еще долбоеб писал там вчера: слушай, я тебя прокляла, я тебя нашла, вот, и я сделала на тебя порчу. Сижу, жалко, я удалила. Какой-то, блядь, долбоеб мне пишет, начинает меня отвлекать, названивает. Грузин. Я сейчас не по национальности прохожу, но какой-то грузин начинает выебываться, писать: да я грузин, да чё мне толку? Да чё мне толку, что ты грузин? Ну и хули с тобой? И что дальше, что ты грузин? Как бы мне твоя Грузия вообще не интересна. Пишет мне: помоги мне, да я из царского рода, да я там грузин, мы сами из Японии. Я знаю, что ты читаешь, вот, ну, ты слушаешь меня, ну, и я как бы нашла тебя, вот, твою фотку мне скинули, я на тебя захерячила. Через мертвецов я тебе на рак сделала, чтоб ты сдох, чтоб ты знал, кого беспокоить. И что мне толку, что ты грузин? Что дальше, что ты грузин? И что дальше? Там, да я грузин, начинает говорить:
я все про тебя вижу, хули ты видишь? Ты чмо? Я там грузин, у тебя дар передался по матери. Да не передавался у меня дар по матери. Ни по матери, ни по отцу, я не родовая, не передался. Но я тебя вчера сделала, чтоб ты сдох. И на мать твою наведу скоро. Я уже узнала, кто ты. Ты знай, кому пишешь. Фильтруйте базар. И вот я еще многих заблокировала, почему вы мне пишете без денег. Я теперь понимаю практиков, которые не дают свои номера. Я понимаю таких, потому что есть много долбоебов. Начинают написывать, вот мы договорились о ритуале, да, вот что я не люблю, что вообще нельзя делать в мою сторону. Мы договорились о ритуале, баба пишет, 7-го я вам оплачу, или там 15-го, какого-то числа, неважно, месяца. И, блядь, до этого я говорю, да, хорошо, давайте вот в это время напишите, как будете готовы, я схожу на погост, я сделаю. Да, как бы ритуал. И она мне, блядь, и пишет на следующий день, а можно уточнить, а можно, ну, выпытывает информацию, нет, тварь, пошла нахуй. Уточнять нельзя. Я не люблю таких людей. Либо вы платите, либо вы идете к другим практикам, которые вас наебут. Не все, конечно. Вам могут и помочь, а могут и наебать. Мы можем, знаете, как бы, вы можете попасться и к нормальной ведьме, можете и к ненормальной, не ведьме попасться, я не знаю, допустим, к блогеру какому-нибудь, который хайпует, вот как одна была ведьмачка черная, тут Алина. Я знаю, что ты меня слышишь, может быть, да, мразота такая, мразь. Я тебя тоже пробила. Сидела тут, пиздела вообще, темный практик, тут людей в заблуждение входила. Мои люди тебя тоже пробили, ты на сайте знакомств выставляешь себя, вонючка, но это не мое, конечно, дело. И ты обзываешь там христианскую религию. Тварь ты тупая, и мать твоя мразь. Оскорбляешь всех христиан, оскорбляешь, что они все христанутые, оскорбляешь Христа, оскорбляешь Богородицу, ты херососишь ихнюю религию. А здесь ты вводишь людей в заблуждение, что ты всех любишь. А там на сайте ты пиздела на христианскую религию и на церкви. Вот. Ни одна ведьма, даже если она черная, верит в дьявола. Вот у меня отец дьявол стоит. Я в него верю, но я никого не заставляю в него верить и никогда не оскорбляю религию. А многие здесь лохушки пришли меня смотреть. Вот такие ведьмы черные, которые оскорбляют людей, вот как эта Алина пидораска, которая пишет, что все христиане, как вообще можно оскорблять чужую религию? Люди же в это верят, люди живут этим, я не знаю. Ну ладно, ты в это не веришь, но как можно оскорблять? Я вообще не понимаю, как можно до такого опуститься, оскорбить человека по фактору национальности, народа и по факту религии. Я вообще не понимаю. И это же надо быть долбоебкой, чтобы к такой пизде обращаться. Это вообще долбоеб. Еще тут одна ведьма с Украины есть. Всех хуесосит, всех оскорбляет, унижает, обижает всех нищих, и люди еще ей донаты несут за это оскорбление. Это вообще пиздец, товарищи. Как можно оскорблять человека, что он нищий? Не все богатые. Как можно оскорбить женщину, которая убирает двор, или мужчину, который в возрасте стоит охранником, работает? Это не от хорошей жизни они работают. Ты пизда, мандаты. Вот я тебе говорю, этой украинке говорю. Сегодня ты сидишь, всех оскорбляешь, а завтра ты будешь той же дворницей работать. Имейте уважение ко всем. Вы сегодня можете быть шейхом, а завтра быть той же уборщицей. Я не понимаю, в чем разница между султаншей, допустим, и какой-то слугой. Разница в чем? В статусе только. Все умрут. И та подохнет, и та сдохнет. В чем разница? Какие люди, какие же они жестокие люди, какие они все... Я вообще вот смотрю, да, я не знаю, как вот к этой пизде вонючей, немытой, к этой украинке могут все идти. Эта шваль оскорбляет людей по национальному признаку, и это Алина пидораска. Я знаю, что ты меня слышишь. Тут еще одна семья мрази есть, которые говорят, что мы все, блядь, колдуны, а больше никого нету. Да я тебя одной руной переверну, ты сдохнешь. Просто я на тебя нанесу хагалас, и у тебя завтра поднимется давление, тромб оторвется, ты подохнешь просто. У тебя сердце остановится, и все.
Как можно вот оскорблять людей? Я вообще не понимаю. И я не работаю с такими клиентами, долбоебками, которые ходят к таким. Если вы к таким ходите, которые унижают и оскорбляют людей, значит, вы такие. Вы тоже оскорбляете, унижаете людей. Подумайте о себе, подумайте о своих детях. Э, Подумайте. Вам есть что терять, поверьте мне. Я не понимаю, как можно оскорбить женщину-дворника, как она оскорбляет. Как можно оскорбить таджиков-дворников? Вот я иду, у нас таджичка убирает. Да, вот. Я всегда к ней пройду, я ей и денег дам, и куплю ей что-то. Она не от хорошей жизни это убирает. Есть разные таджики, и оскорблять тоже не надо. Вот она убирает, а есть у меня еще тренер. Вот, она была в пацанке участвовала. Она таджичка по рукопашному бою. Вот она мой тренер. Видите как? Таджичка, у которой свой бойцовский клуб, и таджичка, которая убирает. В чем разница? Они все люди, а вот вы нет. Ну, не все, конечно, а вы нет. Если вы идете и аплодируете этой украинке, что она обзывает людей, я даже не знаю, что можно, как вообще. Я думаю, что ваши дети хотя бы будут милосердные, и они не будут обзывать по финансовому признаку, да, вот. Это очень... Ладно, хер с вами. Ладно, давайте дальше. Тут у нас в доме, что-то в доме будет. Ну да, вот род, дом, дерево. Тайну рода можете узнать какую-то, да? Или кто-то из рода вам что-то расскажет, что-то скажет. Что-то расскажет, что-то скажет. Да, женщина идет по роду. Что она хочет от вас? Знаете, вам тут какая-то женщина по роду может помочь или как-то подсказать. Может, допустим, тут еще мат-капитал проигрывается. Если у вас есть, как сказать, если у вас есть, допустим, мат-капитал, да, дети, может быть, вы внесете этот мат-капитал во что-то, допустим, в ту же самую квартиру, и вам могут что-то одобрить. Какой-то кредит или ту же самую ипотеку. Я в этом не разбираюсь, конечно, но тут что-то вот такое мне проигрывается. Вы получаете что-то за мат-капитал. Может, да, и тут как женщина по роду вам может помочь в чем-то. Вы приобретаете свою квартиру. Скорее всего, вы приобретаете свою квартиру. И будет у вас тяжелый выбор. Тяжелый выбор будет связан с чем? Тяжелый выбор будет связан с какими-то людьми, с ихними языками. Вы будете выбор делать, связанный с какими-то людьми. И в этом вам может помочь друг, потому что тут у нас вот собака выпадает, человек, который наблюдает за вами. Человек, кстати, может быть и не живой. Не живой. И еще вам идет такой совет, что когда будете делать выбор, выбор у каждого разный, ребята. Может быть, допустим, я сейчас скажу вам, будете выбирать что-то. Квартира, машина, лечение, я не знаю, и сейчас я скажу, санаторий или пролечитесь тут. Может, кто-то будет выбирать покупка, я не знаю, мебели или же ремонт. Вот что-то будет такое вот. Ну, вы будете, у каждого будет свой выбор. И когда вы будете его делать, не надо со всеми вот его обсуждать, потому что вы много разговариваете. Вы много разговариваете, вы реально много кому-то говорите что-то где-то как-то, и за вас люди собирают информацию. Здесь еще у нас есть крадники, крадников очень много крадников. Вы вообще пиздец, все в крадниках многие находятся, все в крадниках. И вот эти крадники надо чистить. Надо чистить, надо их снимать и очищать. Вот, потому что здесь дальше будет это развиваться. Дальше будет это развиваться, дальше будет это все идти в обороты.
Сплетни, интриги будут за вас, будете слышать какие-то разговоры нехорошие. Но опять же, на каждый роток не накинешь платок. Но можно накинуть венок, да, как говорится. Простите, у меня вырвалось. Можно накинуть реально венок, можно накинуть, долбануть деструктив какой-нибудь, можно. Вот. И у нас будет что-то, вы откроете, что-то новое. Что это будет новое у нас? Да, что-то новое, связанное с детьми. Что будет? Мужчина, дети. Кто-то может действительно выйти замуж. Или объявится тот мужчина, который вам что-то новое скажет, предложит. Но этот мужчина, он, знаете, он влюблен в вас. Он влюблен в вас, и он может неожиданно появиться к вам. Неожиданно появиться. Еще вот это вот у нас карта, да, карта серпа, да, серп у нас вот. Я трактую серп Мары, я трактую справедливость, серп Мары, восстановится справедливость. Если у вас есть суды, если у вас есть разбирательства, может не судами в каких-то других организациях, да, то решится все. Решится. У нас не зря выпадает серп и собака. Может какой-то друг, человек, может это даже и женщина установит справедливость. Вот. Может, это сама Мара установит справедливость, если вы обращались ко мне или там пытались что-то как-то. Может, установит, поможет. Поэтому ждите, прям ждите. У нас вот опять сердце, переживание, мудрость. Вот смотрите, черпайте мудрость из сердца. Черпайте мудрость из сердца, вот да. И не надо обращать внимание, как одет человек. Потому что многие... Вот смотрите, я вижу женщин, мне прям сейчас четко прошло. Я вижу женщин, которые обращают внимание, как одет мужчина. Знаете, ну да, встречают по одежке, а дальше что? Вот вы знаете, я вам так скажу, у нас тут мужчина есть пожилой, он так бедно одевается, вот вообще так, знаете, пройдет, булку хлеба купит и домой пойдет. А у этого человека свои заводы есть. Но никто не знает об этом, на него смотрят как на нищего, издеваются в магазине, там грубят. А этот человек заходит за угол и садится на Порше Кайен, понимаете? А выходит какая-то лярва, какая-то шмара из бизнес-класса, да? Я же вижу их, меня не обманешь. Она на последние деньги приехала, набрала в кредитную карту, вот, ну, взяла кредитную карту, набрала там черную икру и ушла, потом будет месяц расплачиваться. Поверьте. Сейчас меня такие смотрят. Меркантильные, и мужики меркантильные, и бабы меркантильные смотрят меня, да. И я вам хочу сказать, ни на кого нельзя надеяться, надо надеяться на себя. Вот, потому что сегодня ты замужем, завтра ты не замужем, тебя выгнали, и ты пошла на лавочке сидеть. Также с мужчинами. Мужчины, которые живут у баб. Сегодня ты в шоколаде купаешься, все хорошо, завтра тебя она выгнала, нашла нового мужчину, и ты пошел к своей маме жрать пирожки, блядь, понимаешь? Вот. Потому что я почему завела такую тему? Я же вижу, что это у многих было. Тут даже гадать не надо, это все читается с вашей энергией. Ладно. У кого-то может быть еще проблема с венами, тромбоз, может как сосуды, тромбоз, вены, вот что-то связанное с этим. Морщины вам напустили, кстати, грудную жабу вам напустили. Вот, тут что-то вот как-то бьют вас по магии вас как бы сильно бьют, и могут бить из-за мужчины, вас очень сильно прям бить могут. Что такое бить из-за мужчины? Какая-то баба ревнивая пришла, увидела, где-то вы с мужчиной переглянулись, да, или что-то где-то как-то, вы пришли к этому мужчине, а он врач, допустим, да, и баба какая-то его переревновала, и на вас магию делает, знаете, и делает. Поэтому тоже будьте бдительны, ну, вообще консультации, защиты, они нужны. Вот. И я работаю тоже с диагностикой. Меня сегодня просили навести порчу с диагностикой, только с диагностикой. Когда предложила диагностику, отказались, потому что поняли, что я увижу, что враг-то не виноват, а ты пришла завистливая, да, женщину портить из-за ее красоты, к ведьме пришла женщину портить из-за красоты. Когда предложила диагностику, отказалась, потому что поняла, что я пойму. Вот.
Поэтому все с диагностикой. Не надо мне предлагать 100-200 тысяч сразу за порчу. Надо делать диагностику, что кто виноват. Ты виновата или она виновата. Вот. Все, на этом расклад закончен. Все, я всем желаю добра, всем всего хорошего. До свидания, не болейте.